Главной причиной хозяйственных неурядиц принято считать отсутствие денег. В советском варианте все иначе. 5 километров ям и ухабов, растянувшихся буквально по всему городу. Не бесхозяйственность властей, а вынужденная бесхозность самой дороги. На нее в принципе не было документов. Целый год судов и бурной переписки. Как итог, этот участок полотна был признан федеральным. А значит, и содержание теперь должно быть за федеральный счет и на федеральном уровне. Проблема возникала в деньгах. Сергей Герасимович приезжал 4 числа на празднование 80-летия газеты нашей. И мы к нему обратились с руководством ДЭП-78, чтобы он нам помог в решении, в ускорении финансирования на ремонт этих дорог. Сергей Ильич откликнулся на нашу просьбу. Был звонок, я знаю, при нас он звонил в руководство в Тверь. Потом был звонок в Москву. И вот с 10 числа в Сальцах приступили к ремонту дороги. О том, сколько нервов и сил отняли арбитражные разбирательства с федеральным дорожным агентством, глава района и глава поселения даже вспоминать сейчас не хотят. Рассуждают справедливо. Людям ведь все равно, кто отвечает за полотно. Лишь бы ездить можно было на ходу, не теряя подвеску. Это не дорога, это было вообще-то невообразимое. Не то чтобы плохо, а дьявольски плохая. Если, конечно, сделают ее, буду очень счастлива. Сейчас латают ямы, заливают битумом и пломбируют специальным составом, так называемым песчаным асфальтом. Так готовят дорогу уже к капитальному ремонту, чтобы к августу срезать более податливое под фрезу полотно. Потом уже будем приступать к ремонту. Здесь запланировано 2 слоя асфальтобетона, выравнивающий слой и слой усиления. У федералов впереди отвод земель, их регистрация, проведение конкурса на капремонт. Говорят, что успеют до сентября. Местная власть обещает всецело следить за процессом. А еще рассчитывает, что эти 5 километров будут и ливневкой обеспечены, и электрифицированы. Теперь уже как положено, по федеральным стандартам. Из Советского района Валерия Карпова, Андрей Константинов. Специально для Новгородского областного телевидения.